Всем привет, дорогие друзья, добро пожаловать на канал Na'Vi CS GO, это наше новое видео, давненько уже ничего не выходило, ну, конечно, это связано с тем, что сейчас Players' Break, однако Андрей Блейд, наш несменный тренер, все-таки выделил нам минутку для того, чтобы пообщаться об, обо всех актуальных новостях, которые сейчас происходят в жизни команды. Привет, Андрей. Привет, всем привет. У нас телемост, не, не совсем привычно, но такие уж условия. Я сейчас нахожусь в Польше, а ты где находишься, расскажи. Я нахожусь на отдыхе. Сезон был тяжелый, достаточно, ну недостаточно, а, возможно, даже самый тяжелый за все время, учитывая войну, учитывая все другие обстоятельства. А с какими мыслями вот ты заканчив, заканчивали в Кельне а, этот сезон перед Players Break? Ом? Вот как бы ты его описал? Все турниры, все, что происходило там последние полгода, допустим. Ну закончили мы неплохо, учитывая обстоятельства. На втором месте после Фейс, Но все-таки после бласта у нас появилась четкая картинка того, что мы можем как бы выигрывать. И ожидания были, что мы можем выиграть Кель. и Именно из-за этого, наверное, и очень тяжело было проигрывать такой матч. Потому что ставки были высоки и как бы мысли отбрасываются насчет того, что у нас игрок на замене, немного с ним потренировались, и на первый план выходит победа, победа над Фейс в Кёльне и выход на первое место Хелтова Вот, поэтому в целом позитивный результат, но в то же время осадок очень-очень болезненный. Но это действительно был такой ну, очень напряженный э, матч, это даже, наверное, мягко сказано, финал, который порадовал всех фанатов, однако, и, ну, расстроил своим результатом, естественно. Э, расскажи немножко о том, как он вот изнутри, как это происходило. Это Best of 5, э, которое тоже не так часто мы видим сейчас в финалах э, планов. Э, расскажи немножко об этом матче и почему результат был таким, вот, как ты уже проанализировала это. Не знаю, в таких матчах очень много нервов допускали много ошибок, но мне кажется, что это не типичные ошибки благодаря тому, что играют очень сильные команды друг против друга. Из-за этого они заставляют друг друга ошибаться. Вот. Где-то на механическом уровне, где-то на психологическом уровне. Вот. И поэтому очень обескураживает э, количество и качество э, количество ошибок и качество игры иногда нашей и ты вроде ожидаешь, что мы будем э, играть свою игру, будем доминировать в каких-то конкретных ситуациях, которые мы ожидаем от себя, но игра совсем по другом складывалась, как оказалось. То есть тот же Ancient, я не ожидал, что у нас будут допы на второй стороне. Вот, ну то есть этот, это, эта карта, наверное, показала, Ancient показала то, что матч будет сложным и не факт, что мы выиграем. На последних двух я заметил, что... Мы чуть просели индивидуально, ну, то есть вот именно на последних двух картах нас, нас сильно перестреливали, вот. Эм, Как-то складывались раунды совсем по-другому на Мираже и на Ньюке. Ну, на Мираже в частности. То есть, сильно карта, карта отличалась, то есть, э, может, чуть-чуть мы выдохлись, чуть-чуть э, перерыв сказался, там был 30-минутный перерыв. На Ньюке в конце, ну, мы были очень близки. Uh, и потом что-то случилось. Вот, возможно, это какой-то тоже психологический фактор, возможно, потому что за все карты, которые мы играли, у нас не было ни, ни одного раунда, где мы могли так развалиться uh, по карте как команда, чтобы раунд так быстро заканчивался бай раунд и при этом два раза подряд. Вот, поэтому что-то щелкнуло. Мне кажется, потому что, ну, как я сказал, что за все 5 карт не было такого ни разу. Вот прям сразу четко минус 3 минус 3 минус игрока в команде э, в раунде. И раунд заканчивается моментально. При этом интрига 14-13, 14-14. Может, тайм-аут сказался, может, техническая пауза сказалась. Ты. Э, кто знает, она была. Для чего она была сделана? Это техническая пауза. Потому что э, ты играешь счет 14-14, техническая пауза. И ты смотришь как бы в зал, тебе нужно подумать. Тебе дают время подумать, дают время, возможность сомневаться. или, или что-то в этом роде. Поэтому, uh -huh. не знаю, очень такие, такие матчи, они бывают очень редко. И опыт, он колоссальный, конечно, для игроков, мне кажется, потому что есть о чем подумать каждому игроку и в целом команде. Uh, как ты относишься вообще к этой идее быстро в пять финалов? Потому что очевидно, что от ребят, ну, Конечно, любой живой человек бы делал в такой ситуации ошибки, потому что матч, который длился, кажется, 7 часов на лане, с такой ареной, против такого соперника, это и физически и морально очень сильно тяжело. Ты приветствуешь вообще этот формат? Потому что есть некая, была некая дискуссия в сообществе по этому поводу. Вообще, наверное, приветствую, потому что этот матч должен отличаться от других на турнире. Вот. Поэтому Best of 5, наверное, ну, мне он все-таки нравится в первую очередь как зрителю, потому что э, две сильнейшие команды проверяют друг друга на прочность э, в максимально таком сложном формате, вот. И для игроков это совсем иначе, но в то же время это, это необходимо для того, чтобы определить сильнейшего. Вот, то есть встречаются две команды, и ты должен показать свой максимум. Uh, и, и психологически, и физически, то есть выдержать это, чтобы... Матч, по-моему, длился 7 часов, насколько я помню. Да, да. Такого, наверное, я еще не помнил, чтобы у нас было, но для нас он пролетел очень быстро, то есть не 7 часов. Для меня это было там 4 часа, может. Потому что в постоянном фокусе, постоянная, постоянная концентрация. И не замечаешь, как время пролетает. Вот. Но, наверное, это с точки зрения эпичности важно. Вот. Поэтому это, такое должно быть только на самых крупных турнирах в финале. Ну, да, наверное, ты прав. Это действительно добавляет зрелищности и эпичности. Но даже даже фанаты уставали порой, если <связывая> смотря этот финал, как играть, это, конечно, тяжело представить. Но было, конечно, это исторический финал однозначно. А, и вот а, закончился этот матч. А, на какой ноте ребята расстались? Не было ли каких-то. Грустинок, обидок, конфликтов. Какая атмосфера царила в команде вот на следующий день и, в принципе, там последующие? Ну, как я сказал, что болезненный матч был. Лично я его так прочувствовал. Ну, для меня лично тяжелее, наверное, поражение как бы в Карьере не было. Вот. Как и для игроков не знаю, но почувствовал, угу. что, что для всех это было важно победить. То есть финал Мажора против Фейс был не настолько болезненным, чем, получается, финал Кёльна? Нет, не настолько. Ну, ты видишь, как бывает. А, расскажи, чем занимаются сейчас ребята. Очевидно, что Players Break все отдыхают. Мы смотрим в Инстаграме, что все у бассейнов, ну, игроки других команд наши пока ничего не выкладывали. Можешь там без деталей, чтобы не нарушать их приватность. Но, тем не менее, как, как сейчас ребята проводят свое время и в каком они настроении, все ли у них хорошо? Мы стараемся друг друга не дергать. В принципе, в отпуске. И я знаю, что все ребята отдыхают, но конкретно кто где, я не знаю. Вот. Мы, как бы, вот больше встречаемся уже mm -hmm. на буткемпе. После отпуска каждый рассказывает, где он был, что делал, Это как то как-то, наверное, интересней, что ли. Ну да, отдохнуть определенно друг друга надо, учитывая, что на ланах все живут, в принципе, вместе и видятся круглые сутки, поэтому однозначно это правильное решение. сейчас самый острый вопрос, который стоит, наверное, в, нашем да, комьюнити вокруг Нави, это что будет дальше с составом, и может, пожалуйста, немножко нас посвятить в то, остается ли Витя, или у нас будет замена, в каком составе мы подойдем к первому, следующему турниру? Ну, с Витей мы показали неплохие результаты, заняли второе место на... В Кёльне и первая на Бласте Два турнира в принципе хороший результат. А, поэтому мы приняли решение, что есть смысл продолжать с ним а, в роли стенди... Стендина а, И дать ему шанс проявить себя mm -hmm. еще больше Потому что у него, в принципе, сейчас есть много ошибок а, И он а, не до конца комфортно себя чувствует в игре Вот Поэтому а, смысл в том, чтобы дать ему возможность раскрыться больше почувствовать комфортную зону и посмотрим как он покажет себя на дальнейших турнирах вот то есть в принципе мы планируем у э, нас будет blast и и потом мажор план такой пока чтобы свити играть до мажора а там принимать решение, что делать дальше. Включительно, да? Да, перед мажором. Видишь прогресс его от турнира к турниру, от матча к матчу, насколько быстро он учится, и вот как ты оцениваешь этот его навык? Не могу сказать, что он быстро учится, потому что у него такой возраст, что он уже сформировал многие, скажем так, навыки а, игровые. И знания тоже у него закрепились очень устойчиво в игре, то есть реакции на какие-то действия. Uh, стиль игры и так далее. Поэтому не очень легко дается uh -huh. адаптация. Ему нужно больше действовать от uh, ситуации и То есть получить задачу в раунде, но сыграть ее от игровой ситуации в раунде, а не от той задачи, которая была поставлена. То есть есть как бы общая картинка раунда, и нужно в ней найти подходящий розыгрыш для этой идеи. Вот, то есть так-так-так мы стараемся как бы играть э, командой э, в целом. Для этого нужно само собой обладать э, опытом, тир 1 турниров, э, определенным гибким мышлением. Вот, и э, это в принципе возможно, чтобы поменять, чтобы адаптироваться и играть лучше. Но для этого нужно время. Вот, поэтому основная, наверное, проблема это то, что у него э, реакции в игре на конкретные события, да, то есть он э, реагирует иначе и по игровым действиям и по скорости. Вот вопрос сможет ли он адаптироваться зависит именно только от него, то есть как он будет с собой работать и сможет ли он э, максимально эффективно себя проявить э, в команде. Вот поэтому я не знаю как будет, но у него есть желание, у него есть мотивация, и он старается очень сильно. В целом, в целом, могу сказать, что у него в игре бывают такие ситуации, когда он прям очень хорошо делает. Если эти ситуации выйдут на, на более стабильный уровень, то все будет, все будет отлично. То есть нужна стабильность стабильности у нас у всех сейчас проблем <laughs> проблемки а, хорошо спасибо тебе большое что ты приоткрыл немножко кар карты при этом при этом при этом если если на Витя станет чуть-чуть и Витя усилит свою игру адаптируется к, к нашему стилю игры и станет играть намного лучше но даже не mm -hmm. так как мы хотим мы можем занимать первые места потому что мы стали 1 1 1 2 то есть если мы будем занимать первые места и Витя будет играть плохо, да, э, то мало кто будет видеть какие-то минусы в его игре, вот, наверное, так. То есть, мне кажется, что вот тот факт, то, что мы э, заняли первое место на Бласте и второе место на, э, в Кёльне, говорит о том, что игровая сцена, она, в принципе, не настолько сильная, э, если брать относительно нашей команды, да. То есть мы как бы сформировали такую систему, что она в принципе работает хорошо с заменой, вот. И если Витя сможет максимально хорошо к ней адаптироваться, то мы сможем играть еще лучше и выигрывать турниры. То есть главное просто понимать, что а, кроме Вити у нас еще в команде есть игроки, у которых тоже не все идеально, да. То есть mm -hmm. я имею в виду, что потенциал до, до конца не раскрыт. То есть тот же Денис он, как и Гейл, может быть намного лучше. Ну, это только начало, вот. поэтому, естественно, что впереди да. еще много всего. Валера, например, Валера, он может быть ну, стабильным, хорошим старплеером в команде, то есть у него бывают игры очень-очень сильные. Угу. Вот, например, видно было, что в финале в Кельне, типа, он не показал свой потенциал максимально, то есть это для него урок, для него опыт понять, что было не так, и в следующий раз помочь команде, да, и показать свой максимум. Вот тот же Илья, который может играть намного лучше. Как я считаю, тоже Саша. Э, то есть есть у Саши есть э, такой потолок его игры, да, и когда он показывает эту, эту, эту игру, то, ну, в принципе, там ничего в, принципе, в игре не нужно ничего делать другого, ему же просто помогать игрокам. И поэтому, если все эти пазлы соберутся, то в принципе все будет отлично. Но даже когда они собираются не на да, 100%, в в команде, мы все равно можем быть лучше всех остальных, да? Как ты сказал, что учитывая уровень других команд сейчас. Да, вот этот, эту, эту вещь я заметил, как бы вот после бласта, то, что, как я считаю, что игровая сцена пока еще ну, не настолько сильная. Mm -hmm. То есть мы, в принципе, доминировали 21, конец 2021 года, и потом появились фейс. Ну, это, наверное, была одна из главных наших преград. В течение этого полугодия э, проиграли на EPL, э, на мажоре и в Кёльне. То есть, в принципе, это как бы наш главный соперник. И... Ну вот на, на власти а на наказали. Конечно, да. Я поэтому и говорю, что если мы их обыграем, как бы мы как бы, выходим на первое место. То есть для нас, вот в данный момент, цены выглядит именно так, что мы как бы мы знаем, что мы обыграем, можем обыграть всех. И. Э, с Витей или без Вите, это не важно, то есть мы можем, мы можем, мне кажется, выиграть с любым другим игроком уровня Вити, как я это вижу, вот. Но если игровая сцена сейчас начнет адаптироваться и улучшаться, да, то это уже будет, например, станет больше таких команд, как Фейс, да. Нам будет много сложнее. Вот тогда mm -hmm. нужно будет, чтобы Витя вышел на очень высокий уровень игры, на уровень наших игроков. Ну, посмотрим, что будет Пока против... нам... после Player's есть... в какой форме да, подойдут другие команды. То есть все очень просто. Пока что нам хватает той игровой формы, системы и того всего, что мы наиграли, для того, чтобы быть как минимум вторыми в мире. Но я не уверен, что этого хватит в дальнейшем, если сцена будет расти. Ну, до мажора уже не так много. Успеют ли дорасти команды, которые, в принципе, там и в конце 21-го, и в начале уже 22-го, не то чтобы сильно хороший уровень игры стабильный показывали. Поэтому, да, интриги, интриги много, но надо всегда смотреть только на себя, правильно, оценивать свои силы. Поэтому будем... Скажи, пожалуйста... Сейчас еще... много замен, в принципе, по... Да, да, команды. определенно, определенно будут. Скажи, пожалуйста, будет ли буткемп после Players' Нет, Уже есть, имею в виду там Vitality. Угу. Uh -huh. У Виталити плюс Пинкс. У G2 там тоже произошли У что... G2 плюс Хукси плюс JKS. То есть это уже серьезные изменения yeah. на самом деле. То есть цена уже меняется. Вопрос в том, ну она улучшится или нет. Потому что замены не всегда бывают как э, бы лечением твоих проблем. конечно, это уже все эксперименты. Может, у героев была замена изначально там, плюс джаби, у Vitality плюс Спинкс, у g два игрока меняется. По-моему, еще, ну, Liquid вроде как типа продолжит играть, наверное, и Kinder. То есть, да, все меняется, все интересно. Типа по поводу будкемпа мы хотим сделать будкемп перед Бластом, uh, но сама, сама, сама игро, сам игровой формат Бласта, он uh, довольно-таки интересный с точки зрения Буткэмпный, да? Он будкемпный. ты как бы набираешь форму, у тебя есть возможность сыграть пару матчей. Uh, пройти в стадию там или докупать какую-то другую стадию там uh, чуть то тренироваться сыграть еще матч, и потом есть у тебя там uh, last chance какой-то qualification, как было в прошлый раз весной то есть мне кажется что Blast после вот этот формат после uh, отпуска он идеален потому что у тебя как бы есть возможность всегда uh, оступиться вот если ты не в форме поднабрать, по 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 потренироваться, прочувствовать игру, да, которую да. немножко растерял за время отдыха. Поэтому очень все удобно получается, и, ну, хочу сказать. Напомню, друзья, что глаз начинается, кажется, уже 19 августа. Да? Место проведения еще да. не анонсировано, но это будет в Европе. Поэтому, поэтому да, будем, будем ждать этого момента и, естественно, болеть за нами. Спасибо тебе большое, Андрей, за то, что удивил нам время. И посвятил нас во все Спасибо. обновления, которые произошли в команде. Да, хорошего тебе отдыха. Давай, набирайся сил, отдыхай телом и душой. И будем ждать вас уже на власти. Увидимся. Пока.